Утро, путник, время завтрака пришло. А для меня настал час прочесть тебе следующий стих. Имя ему «Мученица», картина неизвестного художника. Мы начинаем. Где над флаконами нависли складки тканей. Где платья пышные влачатся по земле, где кресел чувственных и строгих изваяний недвижен смутный строй в полупрозрачной мгле. Где в душном воздухе искусственной теплицы подстерегает смерть и дышит верный яд, где, заключенные в стеклянные гробницы, букеты льют, как вздох предсмертный, аромат, простерт безглавый труп. Кровавую струю подушки напитав, как будто берега, он вспрыснул простыни багровую росою, как свежей влагою иссохшие луга. Как сонмы в сумраке кишащих привидений, чья бледность странная приковывает взор, сверкая множеством роскошных украшений на груди черных кос, закрученных в узор, немая голова, как лютик, возле ложа поставлена на стол, бессмысленно мертва. И смутно беглый взгляд, как сумрак, грудь тревожа, случайно вырвавшись, горит едва-едва. На ложе брошен труп, бесстыдно и небрежно раскрыв сокровища таинственных красот, природы пышный дар. Чья прелесть неизбежна, как роковой закон, к погибели влечет. Как память прошлого, ей ногу облекает расшитый золотом, чуть розовый чулок, и в сумрак комнаты подвязка устремляет алмазный, острый взор. Как вспыхнувший зрачок, все говорит, и труп, бесстыдно одиноко на ложе брошенный, затопленный в крови, портретом мрачного предательское око, о черном призраке чудовищной любви, о дикой оргии. Когда при взрывах смеха огонь лобзания воспламеняет ад, и им в ответ звучит сочувственное эхо тех падших ангелов, что в складках штор кружат. Как тонкие линии плеча, где дерзновенно отпечатлили след кровавые струи. Как в чуткой талии, красив изгиб мгновенно развившихся колец встревоженной змеи. Как молода она, душою опустошенной вся, скуки тягостным объятиям предана, порывом похоти и страсти иступленной, быть может, отдалась, безумствуя она. Или нечестивец тот, в любви всегда упорный, не истощив до дна ненасытимый пыл, ее холодный труп, недвижный и покорный, страстей безмерностью бесстыдно осквернил. Скажи, нечистый труп, ужель своей рукою он эту голову за пряди кос поднял, ужель лобзание, не дрогнувши душою, губами жаркими с холодных губ собрал? Вдали от шуток злых толпы и поругания, от любопытного и праздного судья. Вкушая вечный мир, спи, странное создание, в могиле роковой, в холодном забытии. Он обойдет весь мир, но всюду к изголовью приникнет образ твой, тревожа смутный сон, и не изменит он тебе. Такой любовью с тобою, верная до гроба, обручен. Вот и все, на этом стих и закончивается. Держать тебя не буду, коль нужно идти, вперед. Если нужно уйти, значит есть зачем. Но коли будешь в наших краях, заходи ко мне, я тебя приму как положено. И стихов прочту на досуге, которые не менее интересны, чем те, которые мы с тобой уже прошли. Удачной дороги, путник.